Рупорів рупоре в Кремля новая волочас нерушчивання поставання Україні ракет Атакамс. Тож спочатку, наче у воду запущенными кислыми пиками вони скиглять. Что происходит на сегодня после поставки Атакамсом в Украине? По сути, в принципе, американцы вы сами применяют. Мы про это говорим. Здесь нет никакого великого секрета, потому что без Тех средств, которые висят на Черном море, они практически бесполезны. В этом есть такая правда. Что делают? Стараются по одной цели выпустить не меньше 8 ракет, перегрузив объектовую систему ПВО. Причем бьют по городам специально для того, чтобы эту систему ПВО выявить. Следующие удары стараются нанести именно посредством ПВО. И, к сожалению, ущерб приносится. Это тоже правда. С перегрузкой, понятно, системы, да, вот оно прошло, они четыре ракеты свалили, а пятую элементарно просто не успели, просто канал не взял, по большому счету, как есть на самом деле. И все это происходит очень целенаправленно. Именно плевать на мирных жителей. Они готовят применение авиации, они стараются выбить нашу систему противовоздушной обороны. Что? Серйозно Бередкий путініст, алкодепутат депутат Горульов заговорив про удари по мирному населенню. Слухайте, та чия би корова мечала? От іде у них стільки тієї наглості, щоб говорити про це в той час, коли окупанти щодня обстрілюють мирні українські міста і села. Але й це ще не все. Потім знаєте що? Звісно, нічого іншого як погрожувати нам вони не вміють. Тож у брехливій студії Соловйова зазвучали нікчемні та цинічні заяви. Цікаво знову зібралися Одесу, Київ бомбити чи як. И, наверное, реакция должна быть адекватной. Только не надо сразу долбить Одессу Николаевки, надо противника громить последовательно. Так написано в руководящих документах. Сначала что-то одно стереть с лица земли, потом браться за другой, не ломая голову, честно говоря, по этому вопросу. Причем, откровенно, у нас есть чем это делать. Мы знаем, как это делать. У нас есть эффективность, оружие для этого. И, наверное, этого не надо бояться. Когда говорят, нас там провоцируют на то, нас провоцируют на это, надо, наверное, не заморачиваться, и тогда в этом вопросе будет все нормально, откровенно. Надо двоенно дать волю, пускай руки развяжутся и пойдут вперед. Второй момент. Сколько дойти до Харькова? 35? 35. Нет, нет, ты не там этом. боезарядов тактического оружия. Да ну, по Харькову? Ну, да. так. П'ятерки хватить. А дальше поїхали бля. То є даже п'ятерки витяжчить. А у нас їх там тисяч некілька, да? За трюшечку? Дві. Дві. Mm. Ну, это я так. Ну Реально, так. Чуєте, вони кажуть, що чекають, поки в них розв'яжуться руки. Цікаво. А що ж тоді з обличчями? Ви ж теж помітили, яка приміргом сумна сидить Симон'ян. Ну і пропагандист Міхеєв теж він же ж зазвичай не стримує себе у словесній діареї. А тут мовчав, да ще й з такою пикою. До речі, про Одесу згадала вже у іншій студії пропагандистка Вітязєва. Уродженка Одеси зізналася, що їй зовсім не шкода людей, які зараз живуть в Одесі. Ну і взагалі місто має стати безлюдним. Ба більше, Вітязєва мрія повернутися у порожню Одесу. А ще вона мріє, чтобы россияне не сидели в бомбосховищах. Ох, ці рожеві мріє чорнорота пропагандистки. Я всегда думала, что вот, знаете, вот это моя отличительная черта это гуманизм, да, и как новомодное слово эмпатия. Мне жалко Одессу как город. Мне жалко архитектуру. Да, мне жалко знакомые с детства вот эту булыжную мостовую, мосты и мостики, набережные. Вот это мне жалко. Вот если бы вот, вот мне сейчас сказали поехать, хочешь в Одессу, я бы сказала да. При а одном ты условии, жалко бабулыжника А людей. При одном условии, что Одесса будет пустая. Потому что я очень многие вещи Одессе, Одессе человеческой, не прощу никогда. Никогда. Чтобы все, вот материковая, как говорится, Россия, не бегала каждые 45 минут в бомбоубежище, как это происходит с жителями Белгородской, Курской и других приграничных областей. Чтобы наши дети, как дети какой-нибудь криминой, не рассказывали, что самым ярким воспоминанием прошедшего лета был разнесенный в хлам соседский дом. Серьезно? Россияне не мают ховатися в укриття, а мы маємо Їхні діти не повинні чути звуки вибухів, а на українських їм начхати. А вочевидь, таке дуже незадоволені московити тим, що відбувається у них на полі бою. Ну, а також і бабовною в тимчасово окупованому Криму. Слово вроді би не очень прилично призначить. Хоча Гугл сам себе так називав, ми Гугле вернемся позже, в конце выпуска. Ну, я не буду тогда, щоб нікого не оскорблять. Говорить, я буду тепер говорить. Вот это злые. Это те, за которых в Севастополе у нас день траура теперь. Дети погибли. Приехали за мэра Магадана с девятилетней дочерью. Приехал на море к югу. Ну, Магадан, наверное. Хочется солнышко то да? Иногда. Приехал с девятилетней дочерью. И уедет без девятилетней дочери. Она погибла. К сожалению, у нас сейчас на настоящий момент... 124 пострадавших, из них э, трое погибших детей и двое погибших взрослых. Плюс э, в настоящее время 5 детей находятся в реанимации 5 городской больницы. Значит, что сделано? Все остальные ранения э, легкой и средней тяжести, все, значит... Э пострадавшие получили медицинскую помощь. Практически все, ну, значит, соответственно, после этой медицинской помощи разъехались по домам. Кроме тех, кто сейчас получает медицинскую помощь. Короче, мы уже собрались домой идти. Это было 12-30 дня. И это... Жена, а сейчас купаюсь и выйду. А я сидел, пошел уже к машине туда. И пока сильный взрыв, во-первых, был. Ну, взрыв прошел над, над этим, над парком там. И потом эта ракета падает в воду. И с этой ракеты вот такие вот шарики. А я сижу, а вот он, этот шарик вот так, вот метра три от меня, падает. И я думаю, Дай я уходить. Я только в сторону. А он, главное, бьется, подскакивает и в воздухе взрывается. Ну, меня догнал но потом уже было, это вообще было умопомрачение. Дети, люди кричат. Наконец, где автобусная остановка, там было столько людей лежало. Ну, как при хорошем побоище. Крики, шумы. Как только у вооруженных сил Украины что-то не получается, а, собственно, это же прокси-армия, у Соединенных Штатов и вообще у англосаксов, они начинают э, бить из-под тяжка. Это старая тема, она преследует, э, ну, если мы будем говорить об ударе по Крыму, по пляжу, на мой взгляд, тут три причины. Первая причина, даже больше, наверное, пе первая причина э, – это срыв сезона, Срыв э, туристического сезона нифига они не получат, Не сорвется сезон. Ну, я просто русский и знаю русских. Вот. Э, не получится сорвать сезон. Как только разрешат возврат на пляж, он будет полный. Это раз. Второе. Безусловно, это попытка привлечь э, средства ПВО с э, территории, э, с новых территорий в Крым тоже важная тема, тоже актуальная. Сегодня все гоняются за средствами ПВО. Если мы возьмем Белгородщину отдельно, то там прямо охота идет. Поэтому здесь каждая установка на перечет системы ПВО и пытаются выдернуть в Крым.